Hoodies on like this. Every day I'm shuffling. Если верить исследованиям, проведенным аналитиками Колумбийского университета США, в Туркменистане живут одни из самых счастливых людей в мире. Туркменистан по индексу счастья занимает 32 место в списке из 150 стран, а уж из всех постсоветских республик туркмены так вообще самые счастливые люди. Что, впрочем, и неудивительно, ведь быть счастливыми туркменистанцев учат с самого раннего детства. Для того, чтобы направить всю энергию бесконечного счастья в нужное русло, Туркменбаши в свое время ввел множество праздников. Теперь поводов для радости хватит на всех. С избытком. Репетировать ликование и восторг начинают задолго до самого события. Участвуют все детсадовцы, школьники, работники госучреждений, ветераны, но самая счастливая часть населения – это, конечно же, студенты. Молодые люди счастливы по абсолютно всем поводам, и неважно, день ли это Дыни, независимости или просто визит президента в область. Хмурых и не желающих веселиться студентов отчисляют из вузов без разговоров. Неизвестно, есть ли время на учебу у будущих специалистов, но зато вполне предсказуемо будущее страны, которое будут строить эти праздничные дети. Ликование под дулом пистолета далеко не единственная странность туркменских праздников. Но давайте обо всем по порядку. День рождения Туркменбаши. День туркменского флага был введен первым президентом Туркменистана Ниязовым в 1994 году и по абсолютно случайному, но оттого не менее счастливому стечению обстоятельств совпал с днем его рождения. При новом президенте этот праздник опять же случайно совпал с инаугурацией президента, наверное, чтобы не вспоминали о его предшественнике. На последнем праздновании был поставлен рекорд, занесенный в книгу Гиннесса. В Туркменистане на 133-метровый флагшток был водружен самый большой в мире флаг размером 53 на 35 метров, что приблизительно равно половине футбольного поля. Весит флаг 420 килограмм. Президент Таджикистана Рахмонов наверняка уже покусывает локти, ведь до этого дня самый большой флаг в мире был в Душанбе. Но флагшток в Душанбе пока все же выше, 165 метров, что на 32 метра выше туркменского. Праздник воды отмечается в Туркменистане с 1995 года. Когда-то сам великий Туркменбаши, с подачи которого, кстати, этот праздник начали отмечать, сказал, что предки туркмен сравнивали каждую каплю воды с крупицей золота, поклонялись ей как самой большой святыне, ниспосланной Аллахом. Считается, что святыни нужно хранить и оберегать. Однако у Ниязова был свой, особенный взгляд на управление богатством.
Ничего лучше, чем построить множество фонтанов, понасадить кучу пальм и елок, которые в ашхабадском климате приживаются не лучше, чем белый медведь в Африке, и построить искусственное озеро посреди пустыни, Туркменбаши Великий, к сожалению, не придумал. Но большего было и не нужно. Бюджет на строительство фонтанов распилен, пальмы отмерзают каждую зиму, а по озеру на гондоле катается... Что касается празднований, тут, пожалуй, лучше, чем официальное информагентство «Туркменистан. Золотой век» и не скажешь, цитирую дословно. Сегодня с раннего утра и до позднего вечера на берегах рек, каналов и водоемов, у фонтанов, в парках и скверах городов и сел проходили красочные театрализованные представления и концерты мастеров искусств. Спортивные состязания, народные гуляния, чествование ветеранов и работников водного хозяйства страны. Вот мы и получаем тех самых счастливых людей – детей, студентов, работников и ветеранов. Изначально праздник создан в честь туркменских коней ахалтекинской породы. Однако, судя по тому, кому посвящают свои произведения придворные поэты Шагулыевы и Какалыев, то виновников торжеств всего лишь 5 – Акхан, Дорхан, Шагадам, Довлетли, Аркадак. Празднуют этот день, как вы уже догадались, все те же студенты и работники различных организаций, которых сгоняют на ипподромы под угрозой увольнения или отчисления. Махтум Кули, несомненно, один из самых великих туркменских поэтов, оказавший огромное влияние на культуру туркмен. Но отмечают День поэзии Махтум Кули довольно странно. Открывают самое большое в мире чертово колесо, открывают новый дворец для президента и выпускают заключенных. Ах да, и, конечно же, по всей стране проходят праздничные торжества, танцы и представления с участием студентов. В Туркменистане ковер считается символом богатства. Во всех домах туркмены стараются застелить коврами каждый квадратный сантиметр комнаты. Но Бердымухамедов опять показал всем, кто в доме смотрящий. Я имею в виду хозяин. Простите, не то видео. Самый большой в мире ковер. Пацаны, вообще, ребята, четко. Еще раз процитирую официальные СМИ. Сегодня в Туркменистане широко и торжественно отмечен праздник туркменского ковра. Праздничные торжества, концерты и театрализованные представления прошли на сценах столичных театров, на ковровых предприятиях и концертных площадках всех регионов страны. День туркменской дыни отмечается... Сегодня с раннего утра и до позднего вечера на берегах рек, каналов и водоемов, у фонтанов, в парках и скверах городов и сел проходили красочные театрализованные представления и концерты мастеров искусств. Спортивные состязания, народные гуляния, чествование ветеранов и работников водного хозяйства страны. Что? Мне действительно больше нечего добавить. Все абсолютно то же самое. Ну, разве что... День дыни пришелся по душе украинцам. С недавних пор этот праздник отмечают и в Одессе. Правда, таки студентов там танцевать не принуждают. Одесса очень велика. Готов поспорить, что этот день студенты не любят больше остальных. Помимо уже привычных репетиций, ученики вынуждены в течение всего времени подготовок ходить либо на стадион, либо на тропу здоровья, и неважно в какую погоду. Стоит ли говорить, что тех, кто отказывается принимать участие в этих марш-бросках, могут запросто отчислить из университета, либо, если это ученик, то могут возникнуть проблемы на работе у родителей. Открывай дорогу, дядя! Физкульт, привет, дядя! Салям алейкум!
А если серьезно, плохо ли то, что в Туркменистане есть праздники, посвященные тому, чем туркмены гордятся? Конечно же нет, но дело в том, что празднование любого праздника – это дело добровольное, по крайней мере во всех развитых странах. Но туркменским чиновникам, которые стремятся переплюнуть всех в размахе празднований, сносит крышу перед каждым праздником. Дети уже в 5 утра начинают репетировать выступления и в холодную зиму, и в жаркое лето. Несчастным туркменским студентам выбора также не оставляют. Либо дают флаг в руки и гонят кричать слава Аркадагу, его коням, коврам и дыням, либо просто гонят из университета. Я Вепа, человек-супер-айпад. Не сопротивляйся моей силе. Внушаю тебе поставить лайк и подписаться на наш канал.